Наша встреча посвящена нашему исследованию довольно нового продукта ⁇ молочнокислых заквасок. Мы решили провести тест этого продукта, потому что это довольно новая товарная категория, которая сравнительно недавно появилась. И этот продукт, в общем-то, декларирован как достаточно полезный для здоровья, намного полезнее, чем там, те же кефиры и так далее. Поэтому нам стало интересно, что это за продукт, каково его качество, и для этого, собственно говоря, мы и решили провести нашу экспертизу. Мы закупили 6 образцов заквасок. Это такие продукты как Злагода, Ягодинская, Добряна, Гармония, Простоквашина и Белая Линия. Три из них с наполнителем фруктовым, три без. Почему так получилось, потому что, ну, мы мы купили то, что смогли купить в магазинах, да? Конечно, было бы, наверное, корректнее все-таки сравнивать там без э -э, -э, без ароматизаторов, без наполнителей или, ну, то есть одну товарную как бы категорию. Но, к сожалению, мы в магазинах в ручной части, не, не смогли найти шесть одинаковых образцов, поэтому взяли три с наполнителем, три без. Ну, в принципе, мы э -э, тестировали по таким параметрам, по которым, в общем-то, наполнители особого какого-то основ, основ, основополагающего влияния не оказывают. Все эти образцы мы отправили в аккредитованную лабораторию и проверили по ряду параметров. Это такие параметры, как физико-химические показатели, микробиологические показатели и органолептические показатели. Но первым делом мы изучили в этой продукции маркировку и упаковку. В заквасках самый главный показатель это срок хранения. С надписей на упаковке мы выяснили, что три из этих продуктов они имеют срок годности 7 дней и три 14 дней. О чем это говорит? Естественно, чем короче срок хранения, тем этот продукт натуральнее, лучше, поскольку в нем меньше там, тех же консервантов, которые продляют срок жизни продукта, или этот продукт проходил в значительно меньше период пастеризации. Самым коротким срок хранения оказался у заквасок «Яготинская», «Злагода» и «Гармония», которые, как я уже говорил, можно употреблять только в течение 7 суток. А у остальных участников простоквашина «Добряная белая линия» 14 суток. Первым делом мы проверили физико-химические параметры. Это было два параметра. Первое – это массовая часть сухих обезжиренных веществ и сахарозы. Что такое массовая часть сухих обжиренных веществ, на что этот параметр влияет? Этот параметр в сущности показывает качество продукта, то есть не разбавлен ли он водой, по большому счету. То есть чем меньше массовая часть, тем больше вероятность, что этот продукт был разбавлен водой. По результатам этого исследования мы обнаружили, что не все в порядке оказалось у некоторых участников нашего тестирования, в частности недостаточное количество сухих обезжиренных веществ оказалось в составе заквасок гармония, простоквашина и белая линия. У остальных этот показатель соответствовал нормативам. По органолептическим параметрам, а это вкус, цвет, запах, мы, кстати, проводили такой вот в общем-то, двойное исследование, поскольку мы сначала закваски протестировали, протестировала дегустационная комиссия, которая состоит из профессионалов и экспертов. И вторую часть исследования провели обычные потребители пробанды в количестве 25 человек. Они все попробовали зашифрованные пробы заквасок и тоже выставили свои оценки. В принципе, все получили участники достаточно неплохие оценки, как у дегустационной комиссии, так и у пробандов но наибольшее количество баллов получила закваска, эксперты признали закваску торговой марки Яготинская. По микробиологическим исследованиям, поскольку продукт является с большим количеством молочно-кислых и других бактерий, то очень такое пристальное внимание мы уделили именно микробиологии. И здесь тоже нас ждали неприятные сюрпризы, к сожалению спектр исследований по микрофлоре был очень большой. То есть мы измеряли количество молочнокислых бактерий, искали бактерии ацидофильной палочки, кишечной палочки, плесень, дрожжи, а также искали остатки антибиотиков в этих продуктах.